Философ мыслит эпохально. И когда философ начинает подводить итоги года, он всегда переоценивает, конечно, эпохальность всех этих событий. Но проблема в том, что сегодня почти каждый стал философом, поскольку переоценивает эпохальность происходящего. И, может быть, главной чертой этого года стало именно это. Говорят поэтому о революции, о тектонических взрывах, о тектонических разломах, о том, что сдвинулась земная ось и так далее, и так далее, и так далее. Говорят все. Я бы выделил несколько блоков событийных, о которых стоило бы сказать. Первый событийный блок, он совершенно не связан с декабрем, он связан с, скорее, началом года, с ранней весной. Это событие на Фукусиме. Мы все сегодня привыкли ждать апокалипсиса. И вот это массовое ожидание апокалипсиса приводит, конечно, к тому, что он, если не пройдет незамеченным, то случится совсем не так, как мы думаем. Будет другой апокалипсис. Вот апокалипсис, его предательская сущность как раз выражается в том, что он не такой, каким его ждут. Все эти многочисленные инсценировки апокалипсиса, одной из таких монументальных инсценировок стала «Меланхолия» Триера, которая тоже вышла в этом году и стала большим скандалом. Мы ждем вот в логике Триера апокалипсиса. Вот налетит на Землю некое неизвестное небесное тело, все разрушит в одночасье. Но в действительности, конечно, апокалипсис стал процессом. Это не одномоментное событие, не некий взрыв, а это медленный, постепенный, малозаметный. Малозаметный настолько, что иногда мы даже скучаем, когда за этим наблюдаем, малозаметный сдвиг. Но он происходит. И, конечно, Фукусима стала здесь знамением. Тем более, что Япония — это цивилизация, которая вобрала в себя самую суть технического в силу дефицита природных ресурсов и возможностей. И вот этот апокалипсис как процесс, он случился именно с Японией. Это очень примечательно. И сегодня любой обыватель становится, сам того не желая, может быть, даже не замечая того, становится наблюдателем апокалипсиса, становится репортером с места апокалипсиса. Любой визионер, любой зевака. То есть страшны не сами по себе кадры вот этого чудовищного цунами, когда действительно смыты дома. Я уж не говорю о жертвах, потому что за всеми этими порушенными домами, конечно же, чудовищное количество жертв неисчислимое. Непонятно, сколько погибло. Но самое важное и самое апокалиптическое в этом — это как раз реакция. Это то, что все стали вот такими зрителями апокалипсиса, наблюдателями и бытописателями. Апокалипсис превратился в предмет, в сюжет бытописания. Что касается других событий, то тоже было много катастроф. Очень многие из них были связаны с небом. Вот часто говорят о том, что Россия и это страна космизма. Обычно это связывают с философией. На самом деле, конечно, прежде всего, Россия космическая страна, потому что она воплотила инфраструктурно свой взгляд в небо, свою постоянную устремленность в небо, выраженную через философию. Но я думаю, что техническими средствами, запуском спутника, а потом запуском первого человека в космос мы сделали больший философский прорыв, чем, собственно говоря, те, кто писали тексты о космизме. И вот в этом году, конечно, теми знамениями апокалипсиса, с которыми соприкоснулись мы, стали падение разнообразных небесных объектов, космических объектов. Прежде всего, не удалось вывести на орбиту Фобос-Грунт. Совсем недавно упали обломки какого-то модуля космического или обломки ракеты, и они попали на улицу космонавтов, как известно. Да, вот такая вот злая ирония судьбы. Я не говорю уже о катастрофе Як-40, которая оказалась совершенно фатальной, тем более, что она совпала с Ярославским форумом. Как бы Ярославский форум, все-таки, как бы к нему ни относились, был призван стать символом неких новаций, которые здесь происходят, неким эпицентром новаций, да, эпицентром осовременивания. И вот в самое средоточие вот этого процесса обновления, локализованного в Ярославле, падает самолет. Помимо этого, конечно, 2011 год — это год ухода фигур, которые символизировали единство советского и постсоветского.
И мы можем говорить об уходе поколения наших духовных родителей и о том, что люди, которые еще недавно, еще вчера считали себя детьми или полудетьми, они находятся в положении взрослых. У них нет других взрослых, потому что их духовные родители, они уходят, они умирают. Просто чисто физически. И можно перечислять, конечно, огромное количество имен. Это и Шмыга, это и Казаков. И, конечно же, самое яркое имя в этом ряду — это имя Людмилы Гурченко. Вот. Гурченко была действительно не просто даже символом объединения советского и постсоветского, а это был человек, который, пожалуй, даже сгладил одним своим существованием вот этот шов, разделяющий эпохи. Вообще ее особенность была в том, что она умела вдохновлять. И в самых невозможных ситуациях она умела вдохновлять и себя, и других. Вот это был такой аттрактор вдохновения для самых разных социальных групп, для самых разных людей, неважно какого возраста, какого пола и так далее. И вот этот аттрактор вдохновения, он исчез, его нет. Ее не стало 30 марта 2011 года тоже. Ну и, наконец, события декабря. Что мне видится в этих событиях? Ну, прежде всего, возникла очень острая конкуренция двух типов русской европейскости. Первый тип русской европейскости, он был еще таким вот старосоветским. Сегодня это звучит почти как старозаветное. Это образ человека-разведчика, человека-дипломата, который и по ту, и по эту сторону границы. Модель европейскости была связана с возможностью эти границы пересекать. И в пространственном смысле, и в метафизическом смысле. И разведчик, и более слабая версия разведчика-дипломат были модельным образом такого вот русского европейца. И, конечно, Путин воплощал этот модельный образ. И он был перенесен в нулевые. Когда на протяжении нулевых многие равнялись на Путина и до сих пор равняются, они имели в виду именно это, вот эту русскую европейскость, которую он воплощал и воплощает. Но возникла другая модель русской европейскости. Это европейскость зажиточных городских слоев, городского образованного класса, как его еще называют. В каком-то смысле этот городской образованный класс наследует традиции, собственно, московского боярства, потому что это класс, конечно, с одной стороны, очень космополитичный, то есть все помыслы и все авуары одновременно, они где-то вот не здесь, где-то по ту сторону, да? С другой стороны, все возможности, они связаны как раз-таки с рентой, получаемой именно здесь. И вот этот конфликт между источником ренты, который здесь, и помыслами, и авуарами, которые находятся там, это конфликт, который конструирует собой, предопределяет собой, собственно, то, чем является нынешний городской образованный класс. И этот городской образованный класс хочет быть другим европейцем, европейцем более высокого порядка, более продвинутым, более модернизированным, если угодно. И до определенного момента его притязания ограничивались внеполитическими областями, прилавком, проще говоря. Потом по модели прилавка стало строиться и отношение к политике. Это значит, что политика, которая воспринимается этими городскими образованными слоями, и политика, в которой они очень хотят сейчас участвовать, это политика, легко приобретающая товарную форму. И вот основное обвинение, которое эти городские образованные слои бросают партии «Единая Россия», состоит в том, что она слишком монетизирует все, что она монетизирует проявление солидарности, проявление смысла, проявление каких-то гражданских инициатив, все монетизируется. Но в действительности логика здесь та же самая. И, в общем, в «Единой России» скорее эти слои видят конкурента, а может быть даже иногда и узнают неких несостоявшихся себя. Вот эта монетизация помыслов, она равносильна для них революции. Это очень тоже важная дилемма, которая возникла сейчас, потому что, с одной стороны, их нельзя, эти образованные городские слои, назвать мелкой буржуазией. Потому что мелкая буржуазия, она связана с определенной производственной инфраструктурой, с мелкими производствами прежде всего. Вот здесь нет никаких мелких производств у нас.
Городская буржуазия связана у нас с медиаструктурой, прежде всего, а медиаструктура точно так же сидит на нефтегазовой трубе, как и все остальное в нашей стране. И поэтому для того, чтобы казаться состоятельными, городские образованные слои постоянно вынуждены революционизировать себя в помыслах. То есть они обречены на существование в рамках экономики ренты, неофеодальной, по сути дела, экономики. Они все рентополучатели. Но при этом в помыслах они хотят быть ультрасовременными. Они хотят быть даже не буржуазными, а постбуржуазными. При этом никаких объективно-экономических оснований для этого нет. И в конечном счете это ведет просто к тому, что происходит кризис любых механизмов делегирования. То есть вот партия, которая сегодня сформировалась как альтернатива правящей партии «Единая Россия», это альтернатива партии против всех. В чем кризис механизма делегирования? Это тоже одна из ярчайших вообще примет уходящего года. Любые лидеры, любые претенденты на суверенную власть, они освистываются. И если мы посмотрим, как себя вели те, кто собирался на Болотной и на проспекте Сахарова, мы увидим, что по-разному, с разными интонациями, но все равно освистывались. И все равно освистывались все. И главным героем, политическим героем современности эпохи 2011 года становится свист. И главным сувереном становится свист. Но когда главным сувереном становится свист, очень легко может все уйти в свисток. Вот этого я нам всем не желаю в 2012 году, который наступает.